зона безопасности действовать не будет. При условии, что мы с вами поймем. Красиво, с помощью информации, с помощью представителей и власти, и представителей миротворческих организаций. Вместе одной колонной дойдем до этого батальона. Горячие точки, войны и столкновения – результат конфликтов, межэтнических или политических интересов. Кавказский регион в 90-е годы, можно сказать, пылал. Напряженная ситуация в республиках напоминала пороховую бочку. Грузино-абхазский конфликт, начавшийся в 1992 году в августе, принес много горя и потерь. И несмотря на подписанное 4 апреля 1993 года соглашение о прекращении огня и разъединении сил, сложная ситуация на границе с Грузией сохранялась вплоть до 2008 года, в первую очередь потому, что условия о выводе грузинских войск из Кадорского ущелья не были выполнены. Планировалось, что сопровождать войска во время вывода будут представители миротворческих сил СНГ и наблюдатели ООН. Одновременно с этим требовалось организовать регулярное патрулирование миротворческих сил и международных наблюдателей. Абхазская армия осуществляла охрану рубежей Абхазии, однако была необходима поддержка миротворцев. Грузины, контролируя территорию ущелья, периодически брали в заложники военных наблюдателей ООН, а позже с появлением боевиков под командованием Галаева ситуация обострилась в разы. Не вдаваясь в подробный исторический экскурс, можно отметить то, что роль российских миротворцев в решении приграничных вопросов была высока. Мы помним самые тяжелые времена после войны, когда постоянные со стороны Грузии совершались акты диверсии и террора. Миротворческие силы защитили, собственно говоря, наш народ, и это стоило больших усилий и больших человеческих жертв для Российской Федерации, в частности для миротворческих сил России. Мы всегда с благодарностью должны помнить тех людей, которые сложили свои головы. Официальная миротворческая миссия в Абхазии началась в 1994 году, а завершилась в 2008. Количество погибших за этот период равна 117. Представляете, да, они должны были разводить людей, у которых есть ненависть друг по отношению к другу. Эти люди должны были сохранять спокойствие, причем надо понимать, что это были молодые парни, на которых легла вот эта вот ноша, да, разведение вот этой вот, я не знаю даже, как это назвать, вот этого состояния между народами, да, и они выстояли, они выдержали это, и поэтому, еще раз говорю, переоценить это невозможно. Это происходило на осетинском направлении, это происходило у нас и на Нагорном Карабахе, и всегда, когда ты видишь этих ребят, которые, еще раз повторюсь, именно в таком возрасте уже ощутили на себе о том, что на них лежит большая ответственность не впасть ни на одну сторону, ни на другую сторону. Это очень тяжело, потому что ты видишь боль и с одной стороны, и видишь боль с другой стороны. В Сухуми к памятнику миротворцу возложили цветы и поклонились, отдав дань памяти погибшим при исполнении миссии. В памятном мероприятии приняли участие представители правительства, депутаты, служащие 7-й военной базы и Минобороны Абхазии, представительство Россотрудничества в Абхазии и Координационный союз организаций русских соотечественников. Сложно переоценить миссию миротворцев, которые вели большую работу по воспрепятствованию вооруженного столкновения, разминированию, предоставлению помощи местному населению. Несомненно, миротворческая миссия сыграла важную роль в поддержании мира и стабильности. Асида Малия, Заур Кварчия, Абхазское телевидение.